биение сердца моего, тепло доверчивого тела, как мало взял ты из того, что я отдать тебе хотела. А есть тоска, как мед сладка, и вянущих черемух горечь, и ликование птичьих сборищ, и тающие облака. Есть шорох трав неутомимый, и говор гальки у реки, картавый, непереводимый ни на какие языки. Есть медный медленный закат и светлый ливень листопада. Как ты, наверное, богат, что ничего тебе не надо. Пускай лучше ты не впустишь меня, чем я не открою двери. Пускай лучше ты обманешь меня, чем я тебе не поверю. Пускай лучше я в тебе ошибусь, чем ты ошибешься во мне. Пускай лучше я на дне окажусь, чем ты по моей вине. Пока я жива, пока ты живой, последнего счастья во имя. Быть солнцем хочу над твоей головой, землей под ногами твоими. Не хочу я стареть, не хочу. Говорят, что отлично я выгляжу. Мне такое еще по плечу, что не всякая юная выдержит. Я такое придумать могу, что другие мне просто завидуют. Юность блеклая в вечном долгу. Что я в ней, кроме скромности, видела? Кроме комплексов, чтобы надеть? Но какие у нас были платьица? Не хочу и не буду стареть. Так себе я в судьбе обозначила. Люблю? Не знаю. Может быть и нет. Любовь имеет множество примет. А я одно сказать тебе могу. Повсюду ты, во сне, в огне, в снегу, в молчании, в шуме, в радости, в тоске, в любой надежде, в любой строке и в любой звезде, во всем, всегда, везде. Ты памятью затвержен наизусть, и ничего нельзя забыть уже, ты понимаешь? Я тебя боюсь, напрасно я бежать, спастись хочу, ведь ты же сон, тепло, дыхание, свет. Хочу прижаться к твоему плечу. Люблю? Не знаю. Нет других примет. Я пенять на судьбу не вправе. Годы милостивы ко мне. Если молодость есть вторая, лучше первая она вдвойне. Откровеннее и мудрее, проницательней и щедрей. Я горжусь и любуюсь ею, этой молодостью моей. Та подарком была не более, та у всех молодых была. Эту
Я по собственной воле, силой собственной обрела, и я в ее неизменность верю, от того, что моя она, от того, что душой своею оплатила ее сполна. А я-то думал, вы счастливая, когда одна на склоне дня вышли такая горделивая и не взглянули на меня. А я-то думал, вы счастливая. Я думал, вы счастливей всех, когда смотрел в глаза игривые, когда веселый слышал смех. На вас глядят глаза влюбленные, им не понять издалека, что у вас тоска неутоленная, святая женская тоска, святая, гордая, красивая. Я слышу ваш веселый смех, а я-то думал, вы счастливая. Я думал, вы счастливее всех. Ты ждешь любви всем существом своим, а ждать-то каково? Ведь ты живая, и ты идешь с чужим, недорогим, тоску свою любовью называя. Один не тот, потом другой не тот, оглянешься, а сердце-то остыло, когда ж в толпе единственный мелькнет, его окликнуть уж не хватит силы. Не шаля с любовью, не балуя, от живого чувства не беги. Береги, девчонка, поцелуй, да смотри, не перебереги. А не то, с ноги поднявшись с левой, щуря потускневшие зрачки, вдруг проснешься нудной старой девой, полной злобы к людям и тоски. Мне перья дергали из крыл, а я летала. Пытались воздух перекрыть, а я дышала. Меня пугали «не люби», а я любила. Пытались памяти лишить, я не забыла. Мне говорили «боль сильна», а я терпела. Не смей врагов своих жалеть, а я жалела. Меня опять сбивали с ног, но я вставала. Мне говорили «не найдешь», но я искала. Твердили все «и не мечтай», а я мечтала. И даже если рухнет мир, начну сначала.